Peugeot Expert 2010 год. Сегодня 0 градусов. Вот так вот заводим. А он пищит. Я еще летом говорил, надо ремешок поменять полностью. С натяжителями, ролики обводные, они все шумят. Но когда приходит мороз и надо продать машину, приходится тогда менять все. Кстати, с экспертизой у нее тоже были проблемы. Сначала люфт рулевой рейки не нравился, а потом сцепление, звук от сцепления, двухмассовый маховик меняли. Короче, вложено примерно 2 евриков сюда. Зато машина стала как машина. Лампы отполированные, все смотрятся как новые.